Всем привет, я до 23 февраля не буду вообще выпускать видео, потому что у меня проблемы со здоровьем, и я разочаровался, потому что на мое любимое аниме висит авторское право. Аниме называется «Может ли существовать дружба между мужчиной и женщиной?» Нет, это не так. Поэтому, кому было интересно только аниме, можете не смотреть меня. А ищи, я понял, что если у меня перестанет когда-нибудь работать VPN, и тогда я не смогу делать видео, я подумал в TikTok или в Telegram уйти, я думаю, то, что может бросить. Сейчас YouTube и перейти на TikTok или Telegram, чтобы не так сильно грустить, когда все ПНИ перестанут работать. А да, я могу вам право, напишите в комментариях, да или нет, до этого можешь уйти, нет, не образай пока.